Потому что мы знаем эту команду и знали, как в нее играть, мы сделали, э, ну, если кто смотрел э, специальную э, защиту. И когда ребята это выполняли, оно сразу приносило э, нам результат. Но нехватка где-то видно все-таки профессионализма, потому что только мы отрывали больше, чем на 20 очков, э, ребята начинали чуть-чуть давать послабления и не выполнять те э, установки, которые были, которые сразу приводили к тому, что э, соперник начинал э, сокращать счет. Что вчера, что сегодня. Поэтому, в принципе, где-то игры были одинаковые, и тоже были одинаковые. То есть, в первой четверти мы оторвались, потом ребята пропустили, взяли э, э, им забить то, что нужно, и то, что не нужно когда потом опять начали выполнять то, что мы планировали, то есть, нехватка дисциплины, как везде, приносит плохие результаты. А когда команда играет дисциплинированно и выполняет установку интернетского состава, в счет на табло.